Добрый вечер, дорогие друзья. Тут такая новость. Мой друг Юпитер и коллега по Ютубу открыл сервер в Дискорде. Там я тоже часто буду сидеть, в основном после 7 по МСК. Так что заходите, если хотите пообщаться и так далее. Ссылка на сервер будет в описании. И, бро, не забудь поставить лайк и подписаться, а то меня смотрят 60% людей без подписки. Как-то даже обидно, что ли. Все, целую. Переходим к истории. Прошлой осенью я отметила свое 18-летие. В пятницу отметила с родными и крестными, а в субботу с друзьями. Родители у меня хорошие, поэтому уехали на пару дней на дачу, чтобы не мешать. Официальную часть днюшки провели, подарки мне подарили. Покушали, а потом все начали расходиться. Осталась только моя лучшая подруга Таня. Она помогала мне убрать со стола и осталась на ночь, так как уже было поздно, а ей до дома далеко. Ночью я проснулась от звонка в дверь. Очень испугалась, потому что никто из знакомых ко мне по ночам не ходит. Поэтому я даже не встала, чтобы посмотреть в глазок. Танька проснулась позже и пошла открывать дверь, хоть я ее отговаривала. Открылась дверь, и потом тишина. Я испугалась не на шутку, встала и подошла в коридор. Вдруг дверь резко закрывается, и Таня бежит в комнату. У нее были стеклянные глаза от страха, и руки дрожали. Я спросила, что случилось, но она в 2 слов не могла связать. Через минутку в дверь снова позвонили. Теперь я была решительно настроена. Я пошла открывать. Таня меня на коленях умоляла не делать этого, но я хотела узнать, кто там был. Сначала посмотрела в глазок, но никого не увидела. Подумала, что кто-то балуется, но дверь открыла. Там стояла девочка в розовом сарафанчике, а в руках держала игрушку. Волосы у нее были белые, что меня очень испугало. Я спросил у нее, откуда она здесь взялась, но не услышала ответа. Потом она повернулась, у нее не было лица. Точнее, оно напоминало кровавое месиво без глаз, носа и рта. Она стояла передо мной, а у меня от страха чуть сердце не остановилось. Она тяжело дышала, будто бы хотела мне что-то сказать. Потом протянула руку, у нее не было 3 пальцев. Я сразу закрыла дверь и упала на пол. Это был шок. Я не понимала, что происходит. Таня подбежала ко мне и помогла встать. Она рассказала мне, что от страха у меня побелело лицо, а руки очень сильно тряслись. В ту ночь мы не смогли уснуть. Просто сидели молча на кухне, пили кофе. В голове у меня до утра мелькали эти страшные кадры. Я не могла в это поверить. В 10 часов утра в дверь позвонила соседка. Очень милая женщина. Она беспокоилась за нас, потому что слышала ночью, как несколько раз хлопала наша дверь. Мы ей все рассказали, но не надеялись на понимание. Как мы удивились, что она рассказала нам эту историю про девочку, которую убили 4 года назад в подвале нашего подъезда. Ее изуродовали до такой степени, что сначала было трудно узнать. Когда приехали родители, мы им все рассказали. Как ни странно, они поверили. Вскоре мы переехали оттуда. Через несколько месяцев я узнал, что мою соседку положили в психушку, потому что она все время твердила об этой девочке, приходящей к ней.